すごい。

Будемо розмовляти Потому что Тому що этот просто не запустило. Треба ж мити, треба робочий закрили? Там закрили, тут не закрили, там закрили, там не закрили. Не так виходить, не зовсім маємо. Зовсім так, а ні знову не Відування відування. Будуть, будуть серйозні проблеми. Ми, не... А вартість, ви, тор, ви, ви торгувалися. Ви торгувалися, тендері, ви виграли, ви виставили таку ціну, ви перемогли, вас все влаштовували, коли ви приймали. Зараз ціна, О, вибачте, але ви навіть те, що потихне, ви не ми з часом будуть переставити коммунальні послуги. Я, наверное, не сидів. Ми що ми цю суму дійсно не... Ми пишемо письма, ми отримуємо інформацію, що ціни ростуть. Коли ми виграли там, ціни були одні з зовсім інші. Ви не знали, що так буде? Ми відчували. Ви прийшли, коли ви просто розуміли, що ціни підвищуються, електронерія підвищуються. Ви все це знали. Треба, якщо ви бізнесмени, треба це розраховувати. А якщо ви просто ті люди, які будуть, ну, яка Погано їже виїжджати на рахунок продуктів харчування, на рахунок такого бардака, який я побачив. Звичайно, що так можна виїхати, але не, не, не тому. Буде. Я вам ще скажу. Час, коли готували так, він той, хто не встиг, зрозуміти, це просто підеся цього гори. І працювати з Міністерством не буде. Це, це, тому що це злочин. генеральный директор компании, ну, не Я вам за это людей, которые еще и начинают проживать. Я почему ровно говорю. мы части проверяют пищу, потому что они их по стороне тоже. Их кормят отходами, а они их все устраивают. Обязательно пригласить всех на Всех представителей, всех компаний, всех генеральных директоров. И в присутствии журналистов довести до них эти все результаты проверки. 100%. 100%. Как они? Чтобы вся Украина знала, кто как кормит наших солдат. Потому что у нас все время виноваты 100 угодно, только не тех, кто зарабатывает деньги на. Я в зоне Азона нахожусь, Здесь за меня человек Который Вы сейчас находитесь здесь? Сейчас здесь. Кто говорит, один день сегодня приехал. Кто находится молодой? За меня вот на поиске капитан свело. Чайник Слава я нахожусь в городе Артур. Сам капитан 2014 года. Я снимаю с посады и увольняю товарища капитана за бесконтрольный, а вам являюсь твоей да. За бесконтрольный, за приемы пищи. Начальник Центра развития и сопровождения материального обеспечения подполковник Марченко Дмитрий Александрович. За отдельным распоряжением министра обороны, которое было поставлено мне и моему центру, проводится ряд проверок э, компаний, которые которые оказывают услугу питания наших солдат. Соответственно, сегодня вы присутствовали на одной из проверки, проверок и убедились в том, что, ну мягко говоря, некачественно кормят наших солдат. Выражается это в том, что отсутствует какой-либо контроль вообще. Ну то есть его нету. Соответственно, когда отсутствует контроль начинаются выплывать такие такие недостатки как некачественное хранение продуктов и некачественные продукты в чем вы сегодня убедились ну, как специалист могу прокомментировать что молочная группа хранится э в ненадлежащих условиях то есть не соблюдается температурный режим мясная группа ну там как бы там вообще тяжело что-то описать то есть мясо масло молоко этот сыр сосиски рыба все хранится в одном в одном холодильнике, при том в перевернутом состоянии, как бы тут тяжело что-то описать, это просто, просто неправильно. Соответственно, были опрошены солдаты. Многие солдаты говорят, что не едят обед. Фотографию я вам показывал, там, где они пьют чай и едят булочку. Все остальное, говорят, есть невозможно. Возьмем на лабораторное исследование продукты. По результатам лабораторных исследований будут составлены акты и будет вести претензионная работа по поводу, ну, с поставщиком данной пищи. Руководство вас, к части, к сожалению, не, не принимает в этом никакого участия. То есть я не, видел, не вижу проблемы на ЧПРОДу раз в день приходить и проверять вот это то, что происходит на складе. Учитывая, учитывая, учитывая то, что у них на складах нет сертификатов. Ну, можно предположить, что сертификаты у них никто не требует. Соответственно, принимают продукты у них без сертификатов. Ну, соответственно, контроля нет. Будет контроль, будет качественное питание. Не будет контроля, будет то, что вы видели. Да, на сегодняшний день мы продолжаем проверки, будем их продолжать постоянно. И будем это делать до тех пор, пока есть поставщики питания, они поймут, что надо их соблюдать.